С рабочим визитом Башкортостан посетил министр строительства и жилищно-коммунального хозяйства России Владимир Якушев. Целью приезда чиновника стало знакомство с реализацией национального проекта «Жилье и городская среда». Программа активно работает по всему региону, в том числе и в Нефтекамске, куда глава Башкортостана Ради Хабиров пригласил руководителя федерального министерства. Подробности в репортаже Азата Садреева. Посиделкам у подъезда старшее поколение жителей Нефтекамска предпочитает занятия спортом на свежем воздухе. В конце лета, после реконструкции в рамках программы формирования комфортной городской среды, здесь открылась аллея «Тропа здоровья». Прогулочные дорожки длиной более 2 километров, зоны отдыха со скамейками, детский спортивный комплекс. В перспективе площадка для воркаута и велодорожки. Занятия по душе здесь найдет каждый. С детьми можно гулять. Мы вот на обеде постоянно недалеко работаем, поэтому постоянно выходим на прогулку. Вот, это парки, скверы. Вы оценили теперь и теперь понимаете. И понимаем, куда двигаться в каждом городе. В каждом городе. Куда не каждому городу нужно зарядить. Точки совершенно далеко не каждому городу. В рамках этой же программы в Нефтекамске в текущем году благоустроят набережную озера Светлое. Помимо зоны отдыха здесь появится амфитеатр, сцена которого будет расположена посередине водоема, детские смарт-качели, спортивные площадки. А летом горожане смогут гулять в тени кленов, которые посадили Владимир Якушев и Ради Хабиров. Глава республики отметил, что набережная заметно преобразилась с момента его первого приезда, а жителей региона призвал поддержать акцию «Зеленая Башкирия». Вы знаете, у нас же 5-го будет акция «Зеленая Башкирия», то есть мы будем в городах сажать крупномеры. Вот, поэтому это тоже вот в рамках этой акции. Почему предпочтение крупномера подаете? Потому что, знаете, вот мой опыт какой был. Вот мы сажаем маленькие, у нас сугробы вот такие, потом агрессивная среда. И, как правило, вот из этих малышей, но если там 5% вырастает, то это в лучшем случае. И потом они же долго растут. А хочется, чтобы наши города уже сегодня были красивыми. До сих пор не могут привыкнуть к своим дворам жители домов номер 5 и 7 по улице Парковой. Они попали в число участников программы комплексного благоустройства «Башкирские дворики». На общем собрании высказали просьбу расширить парковку, заасфальтировать территорию, установить современную детскую площадку. И все это у них появилось. В текущем году в программе приняли участие еще 23 дворовые территории Нефтекамска. На это выделено более 60 миллионов рублей. Сделали прекрасный двор нам. Не только мы, взрослые, дети, все очень рады. Со всего микрорайона сюда к нам ходят. Весь город сделаем, всю республику. Вот. Вы не переживайте. Мы так и подумали. Поэтапно перейдем. Вот все дворы мы сделаем так. Вот это цель. Еще почти 68 миллионов рублей направлено на ремонт подъездов. В первую очередь в программу попали самые худшие парадные, которые теперь не узнать. Владимир Якушев лично смог оценить качество проведенных работ. Вот все в коробах. Все в коробах. Симпатично, нормально, очень даже. Человек, я говорю, я рассуждаю как. Человек утром выходит, дверь открывает, и попадает вот в такой подъезд. Сразу настроение. Конечно. Вот это вся история. Мы при формировании программы, в том числе, подрядчиков ориентировали на местных производителей. То есть все, что есть, максимально на местных сторонах. Обязательно. Все муниципальные на местных производителей. Ложкой дегтя в бочке меда стала проблема обманутых дольщиков. В Нефтекамске имелось 4 объекта незавершенного строительства. Но после прошлого приезда Радия Хабирова еще в качестве исполняющего обязанности главы республики 2 из них достроили и сдали месяц назад. Ключи от квартир получили 140 семей. Жители оставшихся 2 домов отметят новоселье в следующем году. Механизмы для завершения этой истории определены. Я еще раз приеду обязательно. Я и говорил, я тогда обещал приехать. Я просил эти дома сдавать побыстрее. Ну, план есть, понимание есть. Так что это все обещания выполнены. В ходе рабочей поездки глава Башкортостана нашел будущего участника инвестиционного часа. В Дом республики Ради Хабиров пригласил представителей группы компании «Автопласт». Помимо проектирования и производства изделий из стеклопластика, ПВХ-профилей и других материалов, холдинг также занимается возведением модульных ФАПов стоимостью 3 миллиона рублей. Перспективы этого проекта обсудят вместе с министром здравоохранения, которого также пригласят на совещание. Азат Садреев, Роберт Давлетбердин, Родион Матвеев. Новости. Нефтекамск.